здесь остановимся. Наше старое место, где мы рыбачили на фидера в прошлом и позапрошлом году. Никого нету, берег открытый, песочный, красота. Давай, мы тебя в другом месте привяжем. Не мешало. К этому кусту. Большой привет. Выехал на рыбалку с ночевкой на речку Кама. Поднялся в район Боровска. Здесь где-то недалеко Бумовский затон. Взял с собой 3 крокодила. Буду рыбачить на тверские оснастки. И только пенопласт. С собой ни опарыша, ни червя, никого больше нету. Приобрел себе новый крокодил, уже черного цвета. С таким же тестом, как и эти. И с такой же длиной. Длина 2,7, тест от 100 до 250. Взял с собой стол, стул, мангал. Короче, все, что нужно для рыбалки. Потом что-нибудь приготовим. Установил стойки. Привязал лодку. Сегодня 3 июля. На улице тепло, около 20 градусов, что ли, тепла. Ветер северный. Но его почти не видно, не слышно. Такой вот бережок. Место знакомое. Мы здесь рыбачили уже и в том, и в позатом году, но только на опарыша и на червя. Рыба клевала, и разнокалиберная была лещ, подвязок, сорога. Так что сейчас не будем терять времени, сразу замешиваю прикорм и начинаем нашу рыбалку. Чтобы кровососы не беспокоили, обязательно надо набрызгать. Сейчас их еще не так много, но сейчас будет попрохладнее, вся мошка повылазит. Так что обязательно берите. Обязательно пшено. На этот раз немного сварил. И взял чесночный дунаевский прикорм. Светлый. Все вещи высыпаем. Нам много прикорма сегодня надо. Мусор обязательно прибираем куда-нибудь и увозим с собой. Ох, запашок чеснока. Надо было больше пшенки сварить. Как-то так. Сейчас он еще настоится. Потом его, если что, увлажним еще. Так, сначала наживим пенопласт по 2 шарика на крючок. Так, это борода. Все. Шарики 4-5 миллиметров. Я их замариновал с чесноком. Ну, кто смотрит, тот знает. Просто в баночке смешиваешь с чесноком, убираешь в холодильник. За сутки полностью пропитываются. Ну, не полностью. Сам запах держится, по-моему, около получаса. Кто-то плачет на реке.
Рыбаков много пока не стоит. Стоят, якорятся, джигуют, ловят хищника. Место закоряжено, кстати. Думаю, что мои парашюты меня спасут. Так, готово. Прикорм влагу в себя впитал, сейчас такой рассыпчатый стал, но мы его сейчас увлажним побольше. Все кормушки 90 грамм использую, несмотря на тягу. Есть она, нету, все равно 90 кидаю на течение. Делаем первый заброс на новом крокодиле. Будем его сегодня облавливать. А мы по-любому на него что-нибудь поймаем. Метров 20. Немного неправильно стал забрасывать. Надо было с нижней начинать. Глубоко. Метров 5 точно есть. Чтобы хорошо клевало, нужно обязательно чем-то заняться. Сейчас мы будем разжигать мангал. Пожарим курочку, так сказать, поужинаем. Горелка это делается в 5 раз быстрее, чем всякими розжигами. Пока не клюет, будем жарить курочку. Что, прошло минут 20, наверное. Пока тишина. Обычно, когда чем-то занимаешься, постоянно поклевки. Но не сегодня. Ничего страшного, у нас времени очень много. Вечерний клев скоро должен начаться.
Готово. Ну что, друзья, сделал перезаброс спустя час, ни одной поклевки не было. Обновил прикорм. Прикорм, кстати, не вымыло, ну, наполовину. Забил новый и закинул уже по красоте с самого нижнего до верхнего, чтобы не перепутаться потом. Это мало ли. Начинаю кидать с верхнего, стаскивает вниз, путаюсь с нижним. Ну, тяга не такая большая, но все равно надо подстраховаться. Но у меня поздний ужин. Всем приятного аппетита. Ой-ой-ой. Ног спустя 2 часа. Слышно? Засеклась, видимо. Наверное, что-то такое. Возможно, сидит сейчас. Если еще раз будет звонок, отсекаем. Опа! Нифига себе потащила. Как будто Лешу со дна поднял. Сейчас нормально. Идет. Хо-хо-хо. Хороший. Смотрите, какой подлещик. Первый. Неужели дождался? Ну какой. Отлично. Наконец-то обрылился. Где-то здесь по центру его бросим, как раз обрыв сразу. Класс. Еще вижу поклевку. Не вижу, а слышу. Интересно, ну-ка давай. Это был сигнал. Угу. Видимо, только попробовала. Собирал дрова и увидел кроссовки возле костра. Может, кто-то потерял, кто-то оставил. В районе Бумовского затона я их на стойку повешаю. Может, кто-то смотрит. Кто-то, может, заберет.
Так, приготовил немного дров на ночь. Так, ладно, еще раз зажгу. А так, пока тишина. Время почти 9 вечера. Вот после 9 вечера, я думаю, начнется клев. Ровно в 9 я начну перезабрасывать все удилища, обновлю прикорм, поправлю пенопласт, шарики и будем рыбачить дальше. Не знаю, видно, нет, но посмотрите, что происходит. Просто жесть. Ладно, я набрызгался еще. Просто тысячи тут. Это только комары, мышки, еще нет. Ну так, друзья, есть еще поклевочка. Перезаброс был 9 часов. Вот что-то опять неплохое. Слабую не даем. Подтягивает. Опять на среднюю. Опа! Я видел хвост. Это Леша, ребята. Хороший Леша. О! Ну как вам, ребята, экземплярчик? Хорош. Сейчас мы его взвесим. Ну вот, друзья, Лешка на 800 грамм вышел. Отлично. И самый большой мой лещ в этом сезоне, в 2022 году. Недавно бороздил просторы Ютуба и увидел такое интересное видео, где опытный рыбак, который занимается фидерной рыбалкой, рассказывал о том, как отсечь мелкую рыбу. Так вот, он сказал, что нужно использовать светлый прикорм, не темный, который я в прошлые разы использовал, это красный. Вы сами видели, кто смотрел мои видео, то что мелочь, да, засекалась. На этой рыбалке я решил использовать белый прикорм, дунаевский, и пшено, оно тоже светлое. И вот вы сами видите, то, что мелочь вообще почти не засекается. Ну и крупная особо не засекается, но она есть. Не знаю, сказка это или нет, так что будем еще рыбачить, будем проверять, может быть это на самом деле работает. А комментирует он это тем, то, что мелкая рыба на фоне белого пятна на дне, она как бы видна хищнику. Она как-то настороженно к этому относится, ну как он сказал. То есть она на фоне белого прикорма не плавает. А рыба, которая более крупнее, что ей-то пофиг, там такие, они ходят, но они осторожные. Они нет-нет, так ударят. Так что вот такая вот сказка, не знаю, проверим сегодня. Ну что, друзья, сделал перезаброс. Время 11:30, сейчас разжигаю костерчик. Будем ждать ночной клев, наверное. Если он будет, будем греться. Смотрите, прохладно так стало. Вот так выглядит 12:30 ночи в Соликамске. Там он месяц заходит за горизонт. Солнце уже ушло давно. Поклевок до сих пор нет. Сколько можно ждать? Я забросил.
Да, здесь уже не будем ждать. Загиб. Опа. Что-то почувствовал изначально. Да, есть. Опа. Тоже что-то похоже на Лешу. Да, Леша. Есть Леша. Такой же, может, чуть побольше. Вот тебе и ночная рыбалка. Начало ночной рыбалки. Какой крокодил, там пожар у меня. Сейчас мы его взвесим сразу. 700 грамм. Что-то какой-то худенький. Вроде по размеру-то такой же, как тот. Кстати, я забыл сказать, что я все-таки разловил свой новый черный крокодил. На 690 грамм вытащил первого леща, подлещика. Ну, ничего, такое довольно-таки крупный. Но выглядит как-то худовато по сравнению со вторым. Второй вроде такого же размера, но весит на 100 грамм больше. Пожар. Время 3:30 утра. У меня было полчаса назад 2 поклевки, и обе ушли в зацеп. Обе оторвал. На одной оторвал полностью всю снасть вместе с кормушкой, на второй только поводки. Не знаю, поклевки были очень жесткие. Скорее всего, это был Леша. Ну, я ничего не смог сделать. Просто обрыв и все. Я быстренько все перевязал, оснастил, забросил. Сейчас ждем следующей поклевки. Друзья, в общем, время 6 утра. Больше я поклевок не видел. Я начинаю собираться домой, сворачиваться. Сейчас покажу, что я поймал за все это время. Ну, что тут хвастать-то особо нечем. Это вот 3 вот таких Леши. Под Леши. Сейчас мы их отпустим. Потом в следующий раз с ними встретимся. Может быть, в следующий раз повезет побольше. Давай, ты же живой, плыви. В следующий раз я за тобой приеду обязательно. Ну и третий вот такой товарищ. Давай тоже шуруй отсюда. Я за вами обязательно потом вернусь. Ну ничего страшного. Не всегда же должно вести. В следующий раз обязательно поймаем больше. Кому видео понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, дизлайки. Кто не подписан, подписывайтесь. Скоро обязательно будут новые рыбалки. Возможно, уже на спиннинг. На спиннинг я уже, в принципе, выезжал, но камеру с собой не брал. Всем удачи, всем пока.